Все мы родом из детства. В детстве нам все по плечу. Мы мечтаем, путешествуем в своих фантазиях куда угодно, строим дороги и создаем города, даже целые вселенные. И, конечно, точно знаем, кем хотим стать, когда вырастем. Сегодня ни одна поездка на железнодорожном транспорте не обходится без этих специалистов. Именно они сидят на дороге горячим ароматным чаем, ответят на все вопросы и расскажут про остановки в пути следования. Проводник — это работник железной дороги. Он обслуживает пассажирский вагон, следит за чистотой, общается с пассажирами и работает с техническим оборудованием, вентиляцией, отоплением, электро- и водоснабжением. Профессия проводника появилась в 30-е годы XIX века и сначала в России называлась на французский манер — кондуктор. Сегодня проводник — это универсальный специалист. За рабочую смену он успешно выполняет задачи администратора, психолога, продавца и даже инженера. Проводник железнодорожного транспорта должен быть тактичным, внимательным и коммуникабельным, готовым прийти на помощь в любой ситуации. Это, конечно, далеко не все качества, которыми должны обладать проводники. Они знают охрану труда, обслуживание и эксплуатацию вагонов, транспортную безопасность, основы российского законодательства, разбираются в инженерных системах. К тому же проводник должен быть физически крепким, уметь работать в команде, быстро принимать взвешенные решения в стрессовой ситуации. И, конечно, любить путешествия и людей. Каждый день по нашей стране двигаются сотни пассажирских поездов. И даже в самых современных работают проводники. Никакие технологии не заменят профессиональный подход и искреннюю человеческую заботу. Освоить профессию проводника можно в колледже после 9 или 11 класса. Такие специалисты нужны всегда. И пусть мечты сбываются.